Привет, меня зовут Георгий, и сейчас я покажу, из чего состоит и как работает модуль стук. Модуль стук состоит из блока управления, блока питания и датчика шума. Датчик шума мы уже закрепили на поверхности, по которой будем стучать. По умолчанию, если включено питание электромагнитного замка, то он у нас закрыт. Включим питание модуля. Слышим два звуковых сигнала. Это значит, что модуль готов к работе. Теперь, если мы будем стучать по поверхности, где установлен датчик, на корпусе блока управления будет загораться светодиод. Один раз загорается, два раза загорается. Теперь введем кодовую последовательность, на которой будет реагировать наш замок. Для этого зажмем на блоке управления кнопку. Загорается светодиод, можем вводить последовательность. 2, 1, 2, 1, 2. Снова загорается светодиод, последовательность сохранена. Теперь, если мы набьем ту же последовательность, то замок у нас откроется. 2, 1, 2, 1, 2. Замок открылся. Также на блоке управления есть потенциометр для настройки чувствительности датчика. То есть, если вы поставили датчик, а он никак не реагирует на стук, или наоборот стука нету, а светодиод загорается, подкрутили влево, вправо, больше-меньше, выключили, включили питание модуля, значение обновилось и должно все работать как нужно. С этим и другими модулями вы можете ознакомиться на нашем сайте kvestomat.rf. Пока!